Астаза мы вот че сянно со Филипер Гуабо. Сегодня мы узнали, что значит быть свободным на Freedom фестивале. Впервые в Молдове мы ощутили на себе музыку двух лучших диджеев мира. Музика доворота дела той динтре чей май бун диджей дин луме. Энди Мур и Эдди Халлиуэлл – два диджея из Великобритании, которые находятся на 19-18 местах в топе самых лучших диджеев в мире. Они приехали к нам показать, что такое настоящий транс. Стиль микширования Эдди Халлиуэлла феноменален. Его музыка совершенна, особенно эта песня. Чей мой дирогат? Я перфект, май лес кинтик, во честно. И все же, что такое Freedom Фестиваль? Может, присутствующие раскроют нам секрет? Знаешь, что написано у тебя на лице? Знаю, Фредди Фор. Freedom Фестиваль — это огромный бренд среди всех фестивалей в мире, куда приезжают лучшие из лучших и где пахнет качественной музыкой. Впервые за всю историю Молдовы к нам приехали сразу два отличных диджеев. Два зала, бесплатная выпивка, фотосессия, SMS-чарт и арт-макияж для всех. Но начнем с самого начала. Веселье началось с 8 вечера, и первыми за диджейский пульт встали три диджея, но настолько умелые — диджей Сид Майский, диджей Санни Фиш, победитель диджейского фестиваля, и Чиф МС. Это был только разогрев. Сумасшествие началось, когда начал играть Эдди Халлиуэлл. Было очень хорошо, публика была удивительная. Ты устал? Немного, потому что я спал всего 3 часа, но думаю, что в этот вечер отдохну. Ты всегда улыбаешься? Почему бы и нет? Лучшим для Эдди стал 2007 год, когда диджей Тиесто назвал его легендой, и после этого 16-е место в мире лучших диджеев стало принадлежать ему. Это очень хорошо, когда Тиесто тебя поддерживает. Он молодец, что помогает другим диджеям, и мне он тоже помог. После полуночи, когда народ насытился сумасшедшей музыкой Эдди, пришло время для Эдди Мура, которого так ждала молдавская молодежь, ведь они давно не видели такого рода событий. Энди был такой веселый, что нам стало интересно, успел ли он уже попробовать молдавского вина. Ведь приехал он именно на праздник Дня вина. Да, я попробовал в отеле и очень вкусно, но пил немного, позже выпью еще. После сета? Нет, сейчас. Где вино? Налейте мне, пожалуйста, вина. Give me the wine. И это не первый раз, когда они играют за одним пультом на одном фестивале. Мы вместе играли в Сан-Франциско на прошлой неделе на Love Evolution. Это второй раз, когда мы играем вместе за 2 недели. И повеселились мы отлично. В одну ночь мы убили сразу 2 зайцев лучших полей, и этим на полгода успокоили свой аппетит. Ритмы транса звучали до самой утренней зари, а те, кому спать не хотелось, аплодировали Владику. Отличная музыка, отличные люди, отличная выпивка, отличный звук, все супер. Я потею, так обычно я не потею, сегодня вот вспотел. Мы разбираем Сара, а сначала не убежны. Мы
есть капуна. Хорошая музыка, отличная атмосфера и счастливые люди. Очень очумительная просто вечеринка, все супер организовано, музыка вообще ахтунг. Салют, сон Андимо. Привет, мусто в Молдова.